Андрей всегда был тем, кого называли успешным мужчиной. Он работал в крупной компании, носил дорогие костюмы, знал, как произвести впечатление. Его жизнь казалась идеальной, по крайней мере, со стороны. Коллеги уважали его, подчиненные слушали без возражений, а начальство доверяло самые ответственные проекты. Но за этой безупречной внешней картинкой скрывалась неуверенность, о которой никто не догадывался. Его жена, Марина, была женщиной простой, доброй и искренней. Она не следила за модой, не тратила часы у зеркала, не носила брендовые вещи. В ее глазах важнее всего были семья, уют и спокойствие. Но для Андрея, погруженного в мир деловых встреч, ресторанов и красивых лиц, ее естественность со временем стала чем-то, чего он начал стыдиться. Он не мог понять, как это произошло. Когда-то он влюбился именно в эту простоту, в то, что рядом с ней можно быть собой. Но чем выше он поднимался по карьерной лестнице, тем сильнее начинал сравнивать свою жену с глянцевыми женщинами, которых видел на конференциях и банкетах. Ему казалось, что Марина не подходит к его новому статусу. Когда компанию пригласили на ежегодный прием в честь партнеров, Андрей впервые задумался, что не хочет идти туда с женой. Он прекрасно знал, что там будут важные клиенты, руководители, иностранные коллеги. Все придут с элегантными спутницами, в дизайнерских платьях, на шпильках, с идеальным макияжем. Марина же никогда не умела притворяться, и именно это почему-то стало для Андрея источником стыда. В день приглашения он сидел в кабинете и рассматривал карточку с надписью «+1». Его секретарша, Светлана, заглянула с папкой в руках. Молодая, уверенная, всегда безупречно одетая, она легко улыбалась, говорила мягким голосом и знала, как понравиться людям. Именно в этот момент у Андрея родилась мысль, от которой позже ему будет мучительно стыдно, а что, если пойти на прием с ней? Он долго колебался, оправдывая себя мыслями, это просто деловой ужин, мне нужно выглядеть достойно, Марина не обидится. Но где-то глубоко внутри он понимал, что врет самому себе. Тем не менее, он набрался смелости и пригласил Светлану, объяснив это профессиональной необходимостью. Она удивилась, но согласилась, не задавая лишних вопросов. Когда вечером он сказал Марине, что мероприятие только для сотрудников, она лишь кивнула, стараясь не показать обиды. В ее взгляде промелькнула тень боли, но она ничего не сказала. Андрей заметил это, но сделал вид, что не видит. Ему хотелось поскорее уйти из дома, от этой тишины, от чувства вины, которое уже начинало душить. На приеме все было идеально, зал,